А потом РД писал, что если в почве нет живого вещества, то это труп, а не почва. И я должен сказать, что у нас где-то в таком среднестатистическом грунте микроорганизмов не так мало. где-то на гектаре около 20 тонн. Да? А если благоприятные условия, то их может быть и до 200 тонн на гектаре микроорганизмов. И в принципе, то вот в последнее время ортодоксальная наука уже не берется на как бы, что творится в группе. Но исследователи, которые не связаны с ортодоксальной наукой, ни в коем случае не связывают количество урожая с количеством питательных веществ почвы. Почему? Потому что за питательные вещества считаются те вещества, которые принимают участие в кровообороте. Земля, растения, взрастения опять в землю. А остальное все, которое десятилетиями выносилось, так званое ТНПК, которое вносилось в землю, оно, его хватит еще на 50-70 лет почвы эти удобрений, но все они находятся в очень сложных формулах, в сложных они катионных связях. И его не может разорвать эту молекулу ни микроорганизм, ни удобрения, только усугубляет еще эти сложные вещества, Вот, поэтому в круговом обороте в этой земле участвует всего-то там где-то 1,2-1,5% микроэлементов, которые из Ворунки. И вот еще в XVI веке в Олланде был такой естественный испытатель, Ван Гельман. Он был очень ярым поклонником фахомилецького философа. И вот он для себя решил определить, вот зачем чего живет растение. Он им элементарно взял глиняный сосуд, высушил 80 кг земли, засыпал туда и воткнул 5-килограммовый кол из вербы и поставил это на улице. лет он не подходил к этому сосуду и к этому вербе. Прошло 5 лет. Он разбил эту горшок, вытрусил всю землю, взвесил ее, высушил предварительно взвесил. Так вот, верба выросла весом 68 килограмм. Как вы думаете, сколько она по весу взяла питательных веществ? 60 грамм, правильно. Всего лишь на все, 60 грамм взяла. Тогда вы скажите, а зачем они ПНПК 100, там, 70, 40, и так далее, Для чего? Скажите мне, для чего 70 лет создавали этот дармаш, Запихивают. Для чего? Надо было эту пиглю продавать, газ дешевый. надо было в землю, в наши печенки. Вы возьмите, что у нас в Украине, вот сейчас, даже нет ни одного предприятия, проводящего ядохимикаты, но вы видели, показывали табличку, только 27, по-моему, да, зарегистрировано. А завозится 119 видов. По количеству импортируемых химикатов выходит 5 килограмм на душу населения, включая и грудных детей. И это же мы все кушаем, а потом начинается ядохимикаты, пестициды раз, генмодифицированные продукты два. В организме нет ферментов, которые могли бы начинать, скажем, тот же банан. Он начинает гнить, а мы деткам на бананчик, на апельсинчик. Нет. Надо кушать ребенку морковину, яблоко, то, что кушал его дед, папа, мама. Где в вы есть это вот эта Тогда ребенок будет здоров. Но я хотів би немножко по-другому. Сегодня настолько на рынке, наградно, этих ядохимікатов, пестицидів, гербицидів, удобрений, жидких, полужидких, гелів. Вже читають дошло до того, що в Харкові делают жидкие Харкові и жидкі удобрення, і из несплацент, свиноматок і коров. Вы думаете, белок растительный и белок животный сочетаются. Что выйдет в продукте на выходе? И кем будут наши мозги? Но вопрос в другом. Вопрос в том, я вспоминаю, только Союз развалился, начались эти кооперативы. Вот одна фирма где-то достала бэушную линию для откорма гусей. Поставили сарай, купили эти гусей. Ну, знаєте, тоді була модна осіна печень, коли звучати пару кілограмів печі. Що тут автомат довжен був Гусь ходить, хоче пити. Для того, щоб попити, він всовує голову в отверстие, там його хамутики за шейку раз придавили, автомат роздвинув йому плю, і туди йому приснули какого-то там і числа, щоб прислала печень. Но ну, ребята эту линию как-то не домонтировали, гусь саживает голову, его тут кому-то Як как ударил по клюву, полклюва вылетел, или его вот так развернуло. Потом гусь умирает з голода, то вже голову туда втыкать не хочет в эту дырку. В итоге эти усі выпустили дохлых, хилых на свободное проживання, с такими выкривленными этими клювами. Точно те то же происходит сейчас с растениями. Точно то же самое. Ростіння не може вже генетично змінитися. То йому я, то гербицид, то сертифіцірований, то плаценту, А природного. Тобто дати ростінню можливості самому вибирати. А то я завжди привожу примір. От ви прийшли в гості, вам дали мочу міску, салат, сільотку, венегрет, водку, все тут вліли і сказали, що не будеш кушати, розстріляємо. Или вы пришли, сели за столом и вилочку взял то, что тебе нравится, сколько ты хочешь. Так вот, то, что вам, девчата рассказывали сегодня, это как раз они говорят о том влиянии не на растение, а на создание условий, чтобы растение могло использовать свой природный потенциал само, чтобы оно имело возможность выбора. Тогда его и генетика, и сортность будет реагировать, и не будет лучше. Вот. Поэтому для того, чтобы это понимать, это целая идеология, ее очень трудно изменить. Когда нам годами говорили, что это так, а оно оказывается не так. Ведь сегодня, когда говорят о питании растений, говорят о питании растений, никто не говорит, за счет чего питается растение. Вот все думают, землю насыпал, корни туда пошли, и уже растение начал расти. А растение-то питается, вспомните, почему? По вселенной, да? Знаете, да, Вселенная это трубочка, которая без цитоплазмы беседы. Но напитать растения это полбеды, так же как и человеку набить живот и упасть, это еще ничего не значит. Еще есть плаэма. И питание состоит из почвы, какая-то часть. Основное это питание состоит из чего? Из фотосинтеза. Хлоропласты должны скопить сахара, углеводы, да? отслать их через слайбу корень, то, что на флайме задержится, должно пойти на ветки, на продуктивные органы. И что получается? Вы растения химий, химией, образуются тяжелые углеводы, образуется колоза, в конце концов. Обратный ток должен идти на до корня, чтобы дать углекислоту, должен. А вот эта сеточка протоплазма на флайме кальматируется. и дальше тока нет. И одна ветка растет, а другая чахнет, не растет, потому что нет очистки, нет свободного тока, нет очистки клейма. Это все равно как мы. Не очистишь ранее не почистишь, никто тебя не вылечит. Пока ты не уберешь канцелярию, шла хазарет, так же и растение, на это уже никто не смог. И, чтобы не томить ваше внимание, мы, может быть, потом продолжим. Я вообще-то занимаюсь биофизикой. Если конкретно, я занимаюсь информационными свойствами воды очень много лет. Что это значит? Это значит, если на 100 литров воды попадает одна капля или даже одна молекула валерьянки, вода это запоминает, и приобретает свойства валерьянки. Вот, например, вот я вас вот про это что такое? Вода. Вода, да? Это не вода, это раствор чего-то, каких-то веществ, микроэлементов в воде. Если отсюда их забрать, то вы ничего не увидите. Вы увидите электромагнитное поле, но вещества здесь не будет. Вот мы этим и занимаемся. В специальном реакторе мы дематериализуем часть воды, превращаем ее в поле. И первое, что туда попадает, вода мгновенно материализуется, но у нас же полностью имеет свойство того вещества, которое в нее попало. В данном случае мы сами выращиваем биогумус. Почему сами? Потому что если на сахарной или на картофель только больше содержания пора то его в навозе не найдешь. Мы червей кормим отходами капусты, картошки, то есть природный пор собираем. И вот 300-500 грамм гумуса в воде на 200 литров достаточно, запомните, приобрести его свойства. Но эта вода уже, наш реверб, это уже не молекулярный, не химический раствор, это ионный раствор. То есть это раствор из заряженных негативных позиновых частиц, аньоновый и катионов. А теперь я вам задаю другой вопрос. В земле есть масса с больших формул элементов. Да? Или возьмем еще лучше. Влажность земли меньше там, 10%, она сухая как камень, или камень возьмем, например. Попав на поверхность листа, эта частичка мгновенно проходит через мембрану клетки. Ну, как это происходит? Вот если вы представите мембрану как листок бумаги, да, она же воду может профильтровать, но через осмотическое давление. А так она ничего, эта мембрана не пропускает. Если я с этой стороны поставлю магнит, с этой стороны он будет притягивать, или металл, правильно? То есть поле проходит, поле само, вещество не проходит. Поэтому мы даем растению не вещество, а информацию вещества. Да, в принципе, то и мы с вами так живем. Если мы сели кусок сала, выпили пол ведра водки и наелись там луку с огурцами, это не значит, что организм их усвоил. Оно расщепляется, каждый волосочек на кишечнике может взять только заряженную частицу, а не он или катион. Только заряженную частицу, которая идет в кровь, в нервную систему, в мозги. Тем более, что без водки нервная система не питается. Водка очень летучая, и для того, чтобы нервная система получала питание, надо 50 грамм, надо, чтобы водку, чтобы это знать, что это. Тогда питается нервная система клетки нервной системы. Точно так же и растение. Оно не берет вещества, оно через плазму это вещество, вещество скидывает. Но когда этот электрончик попал в клетку, он же должен другой вытеснить из клетки. То есть, если плюс попал в протоплазму, минус должен выйти. Куда он идет? Он идет аж до тончайшего волоска. И на волоске выходит эта заряженная частица. А мертвая вода связана, есть даже в камнях, во всем сухом, та, которая связана. И вот этот минусик вышел, а вода ж диполь плюс-минус, он ее закол, за плюс потянул, и эта цепочка пошла до виска. И уже 14 лет транспирации лайк при любой температуре с поверхности листа нет. Молекулы воды завязана на поверхности листа. Что это дает? Это дает активный фотосинтез. Мы, может быть, потом поговорим, я не хочу останавливаться на самом препарате, но весь смысл препарата и эффективность его заключается не в количестве на единицу площади, не в литра на льта, а в процентном отношении до той воды, в которой вы его разбавляете. Это очень сложный процесс. Почему? Чем теплее вода, тем у нее меньше плотность, тем больше количество реверма она может взять на свою молекулярную сеть. Чем холоднее вода, тем больше ее плотность, тем она меньше вещества берет. Если вода жесткая, минерализованная, у нее молекулярная сетка запакована, она возьмет меньше реверма. Если вода, например, поверхностная, с озера, с пруда, это самая лучшая вода, потому что у нее есть очень много распределенных родительских веществ, которые реверм поляризует и пакует по эту все. Ну, на сегодняшний день аналогов на европейском рынке нет. На сегодняшний день нашими клиентами являются весь юг Украины от Измаила до Крыма. И чем хуже, тем лучше. Чем хуже, тем лучше. Если, например, стоит жара, если стоит зной, нет влаги, нет дождей, мы получаем 46, 48, 52 центра. Те, кто не применяет, получают 7, 8, цифры, пашли и брал ружье. Если взять, например, центральную зону черноземную, где из глав, да, когда условия плохие, на реверме идет. Дождь пошел, поровнялся, то есть там разница не такая большая, чем в Южной обществе. Например, по Узбекистану. Узбеки по своей технологии получили сражением совсем. 21 коробочку хлопка. А мы на баларном участке получили 68 коробочек лодков. Премьер-министр взял два куста и повел себе и президента. То есть вот такой вот действует препарат. Значит, мы, ну какая динамика, например, я вам скажу, есть завод Ильича, да, в Мариуполе, есть каковка Фреддинфарм, голландская фирма. Они так, первый год взял 50 литров, На второй год п'ять, на этот год вже 107 тонн на як наказать, вони смотрять по этому саду. Я що хотів? Не йти. Все одно ви позвоните тому в Ізмаїл, где-то кому-то, узнаєте, возьмете у нас телефон, на адресат побрали. Я розумію, що спочатку треба спробувати. Но попробувати я вас прошу, хоча б у себя дому. Потому что когда ты берешь нож и не успел все прикоснуться к арбузу, он ломается, или капуста на 4 части, или огурца сел, уже 10 хочется скушать. Это вот совершенно другой вопрос. Поэтому я не, забуду, не буду задерживать ваше внимание. Вот, уже устали немножко. Единственное, еще у меня есть кое-какой информативный материал, там какие-то инструкции. Есть вот такая книжечка «Принципы экологического земледелия». Ну, если прочитать эту книжку, то здесь и все, водообмен, растений, ионы, обмен, ну написано доступно, чтобы понять физический смысл действия препарата. Но вот их препараты, они природные, они синтетические, это сама природа. Наш препарат это тоже природа. В сочетании они могут дать, может быть, в два раза больше эффект, но мы еще не работали, будем стараться работать найти, потому что наш препарат может быть энзимом, то есть средой для обитания, для длительного питания их микроорганизмов. я вот благодарен Алексею, что мы здесь сошлись, мы практически поработаем и на следующей конференции уже доложим какие-то результаты, правильно? Ну, а вам всем спасибо за внимание, если кого что-то интересует, можете взять. Может, для, теоретиков, а вы... вы... задать внизу сейчас. для теоретиков да? эта книжка. Кто хочет...